У кого долго не проходит кашель, то есть затяжной кашель, поможет вот такой набор. В первую очередь подключай витамин D3 на масляной основе, антиоксидантный комплекс Новамин. Дальше подключаем ЭПАМ-7 антивирусный, ЭПАМ-31 противофиброзный, то есть чтобы максимально быстро восстанавливать соединительную ткань, легкие, бронхи, то есть все-все-все, чтобы у нас быстренько восстановилось. Антивирусный, как можно быстрее избавиться от самого кашля и, естественно, от причины кашля. Бальзам широкого спектра действия, корень, мы намазываем, растираем себе грудь, спину, ноги. Также делаем с ним ингаляции. И последнее – это фиточай, легкое дыхание.